категорически против того, чтобы данным домом, строительство данного дома было проведено уплотнение этой территории. Жители за то, чтобы на этом месте был построен исключительно детский садик с максимальным количеством мест в детском Для того, чтобы по поводу паркинга вещь в момент разговоров, переговоров с жителями не шли. По поводу паркинга вещь возникает только в том случае, они приехали а да? вот, до момента строительства, чтобы на этом месте было парковка, ну, чтобы люди могли иметь возможность ставить машины. Когда а, уже будут э, найдены деньги для строительства детского садика, строят здесь полноценный детский садик, потому что на самом деле в этом микрорайоне является большой проблем. Для того, чтобы э, выяснить мнение жителей, было проведено несколько э, мероприятий. Первое из них было организовано в свое время депутатом Верховного Совета Виталием Григорьевичем Еремой ИФК, это инициативная группа местных жителей, обратились к нам в приемную с просьбой помочь организовать сбор подписей за отмену решения местного разглашения. Такие подписи были собраны и их было собрано 1386 подписей местных жителей. Этими подписями подтверждается желание жителей отменить решение Киевского городского совета про выделение земли под строительство высоты. В то же время районной администрации были организованы консультации с громадской сферой в форуме громадского обговорения, на которых месяц назад присутствовало 146 жителей 5 местных жителей безлежащих домов, на которых жители обратились Киевский городской совет с просьбой опять же отменить э, свое решение и э, выделить земельный участок исключительно представитель Советского Союза, когда это было предусмотрено в свое время генеральным планом развития. города. Поэтому это ползловения строителей э, под любым соусом до отмены этого решения вызывает, э, соответственно. Э, негатив со стороны жителей, поэтому районная администрация в качестве поддержки жителей обратилась к всевозможным инстанциям, в том числе и жителям инвест Бутукабы, КБ, Киевскому городу, Голове, Комиссию Хмельников депутатов городского совета, чтобы здесь пока не велись никакие строительные работы до момента рассмотрения этого вопроса на сессии городского совета. Сегодня, в очередной раз, строители пытаются завести технику, провести э, какие-то работы, да, они прикрываются э, благими намерениями по поводу того, что работы все равно необходимо проводить, какие-то пробы необходимо брать. Будет здесь строиться детский садик или не будет все действия строителей будоражат жителей, поэтому для того, чтобы здесь не было социального напряжения, обращение к строителям только одно. Не стройте, пока не будет этот вопрос рассмотрен на соседних Киевской Администрация, районная администрация в этом конечно, были сейчас поддерживает нет. абсолютно потом жителей, потому что уплотнение жилой что застройки здесь что уже просто невозможно. Это уже преступление. Мы ждем очередная сессия Киевского по-моему, 24 числа. Сегодня депутат мажоритарщик Гончаров Владимир Валентинович, который выиграл здесь мажоритарные выборы, пообещал подготовить проект решения на эту сессию.